Всем привет! Всем привет! Вы на канале Клуб Продач. Так, смотрите, на вот этой третьей серии Майнкрафта ставьте 4 лайка. 4, ребят, 4, да. Так, в принципе, 100 не надо. Что мне надо, Мне надо идти и топить. А, нет, точно. Мы сегодня в приключения. Приключения я пошел. Все, приключения есть. Мы не забыли то, что мы идем туда. Туда. Что это такое? Иду в дерево. Я листво. Все, короче, погнали. И я почти добрался до той горы, моста. Лисы есть. Лис Фокси. Стопа. Я думаю, у тебя головы нет. Прости. Реально, как будто головы нет. Я показал, что головы нету. Не забудь, что мы играем в стендов. Да, я думаю, на эту не так легко, в принципе. Сейчас. Короче, я шел и наткнулся на угол. Мост. Там есть алмаз. Черт. Не бойтесь, если я умру. Не пофиг. Споешь мне песню «Я аутист». Вон мой домик. Вон. Офигеть. Вот я уже рядом. Это я так подобрался, прикиньте, да. А не мой брат. Так. Быстрее, сюдакс. Так. Скоро сейчас будет ночь. Можно допустить то, что уже ночь. Продолжение Майнкрафта 4 лайка. Это так всегда. Ты черт, я что такой криворукий, не могу запрыгнуть. Белый снег. Он меня напугал. Потому что это крипер взрывается. Он, когда взрывается, он так поставил белым. Зачем я сюда факел поставить? Тут все, у меня тут ночь. И запись умер. Здрасте, братаны. Здрасте, террористы. Все нормально, я в красной маске. А у ничего из каски. Не каска, у тебя маска. Да отстаньте, скоро умру. Отстань. Из него выпала броня, кажется. Я буду на одном месте. Тебя вырублю. Вот топором. Господи. Я не видел такой. Сколько ему там надо нанести, чтобы он умер? А, броня не выпала. Круть. Где мой дом там? У меня нет меча. Окей. Прощай, жестокий мир. Здорово. Бимби.
Да, с помощью бага, ребят. Какого-то там бага, что-то. У меня сохранились вещи. Да ладно, это шутка, мы ехали в маршрутке. Я поставил сохранять инвентарь. Костюр, да. Сейчас, ребята, я сделаю костерок. Ок. Я говорю ок, ок. Сделаю костерок, почему нельзя? Все, и костер у нас будет располагаться. Где он у нас будет располагаться? Тут? А? Как вы думаете? Хотя примерно тут можно. Да, давайте тут. Вот тут. Выкапываем, выкапываем. Выкапываем. А знаете, зачем я выкапываю? Это очень хороший пример. Я думаю, он поможет. Так. Так. Я нашел свинину. Ставим и жарим. Просто жарим и жарим. Ждем, когда пожарится. Ждем. Это нам тоже надо. Так сделать было. Кажется, вы знаете, что я... Кажется, вот такая что я хочу. Давай быстрей. Короче, оно наконец-то. Мое мясо. Все догадались, что я пытаюсь сделать сейчас. Берем топорик. Нет, мы не убиваем еще одну свинью. Мы чисто рубим деревцо. Два есть. Чисто зарубим деревцо. Так, думаю, столько хватит. 5. Хватит пятерочку. 5,5. 5. Короче, вот так вот как надо. Черт, 5 не хватило. Да вы издеваетесь. Ну, издеваетесь. 5 не хватило. 5 не хватило. 5,5. Окей, нарублю себе вот это полное дерево. Себе потом оставлю. Наверное, тут 3 просто. Там 3. Понадобится и все. Ай, да. Чё? А, это костер. Это костер. Да, все. Неудобно я все сделал. Неправильно. Все делать по красоте. Вы, кажется, додумались, как это. О, да. Все по красоте, как я и хотел. Блин. Можно? О, ура. Так, у нас будет готовиться курица. Пока она приготовится, там... Так. А мы, пожалуй, как-то... Ну, что тут приготовилось? Нет, не приготовилось. Как-то я долго смотрел. Пролазим. Так, нам нужны теперь березы. Береза. Как запахло березой. Так, березка. Берез. Ни у кого. Пошли. И надо, кстати, немножко тут очистить помещение от листвы.
потому что листва мешает. Я, кстати, специально, чтобы тут никто не прошел. Во-первых, постер, все, так. Курица, курочка, где моя курочка? Где моя? Она у меня есть. Так, среди береза, ну, на всякий случай, белые доски, потом мы спробуем на что-то. Нифига, сколько у меня земли. Это вообще, у меня там земли дофигища. Так, костер у нас есть. Ну что, нам готовить для него? Обязательно так делайте, если зайдете на мой сервак. Так. Идем с пятачком, со свиньей. Сейчас, где свинья? Больно. Знае. Я думал, это пещера. Пещера в Златовласке? Что? О, что это? О. 61 земля. Папа. Мистер Песок. Я, конечно, у вас все понимаю. Но, понимаете, вы должны падать. Песок. Ой. Песок. Песок научит. Как это так? Ну что, на воде стоит? Да вроде как нет. Тут. Что за... Что-то непонятное. Песок какой-то подозрительный. Мне он не нравится. Что-то много времени на него увлеклись. Быстрее, быстрее. Я должен это вот скриншот. Как вот это вот кружок вернулся? Как ты это работаешь? Я не понимаю. Короче, я не понимаю, как это работает. Ну, мы на... Ну, на эту серию, где 4 лайка вы должны поставить на эту серию, я закончу. Также не забывайте подписываться и писать коммент. И скоро будет стрим. Так что всем пока-пока. Пока. И сейчас все.